С виду они похожи на плюшевых охранников, которые встали на задние лапы. Да, это сурки, и у этой позы есть очень практичный смысл. Сурок живет не просто в норе, а в целой системе тоннелей. Там есть камеры для сна, запасы и несколько выходов на случай опасности. Когда сурок встает столбиком, он превращается в наблюдателя. Так выше обзор, лучше видно хищника и проще заметить движение в траве. Если угроза близко, сурок подает сигнал резким свистом. Это предупреждение для всей колонии. После него все мгновенно ныряют в норы. Большую часть года сурки набирают вес не от лени, а чтобы пережить спячку. Зимой они почти не едят, температура тела падает, а обмен веществ резко замедляется. Поэтому эти милые толстяки на самом деле очень организованные животные, строители, наблюдатели и отличные выживальщики. Теперь вы знаете.